Всім привіт! Це буде історія про те, як ми вирішили поїхати в Польщу до Ярика Мами, і нам потрібно було їхати 12 годин. Нам потрібно вставати було о 3 годині, тому що о 4.22 ми мали потяг. Ми зібрали речі, приготували їжу нам в дорогу, тому що нам треба було їхати 12 годин. І можете помітити на фото, яку відстань нам треба було проїхати. Взагалі ми раді були, що ми їдемо до Польщі, тому що ми давно не бачили своїх друзів, які там проживають, і я хотів провести свій час з його родиною. Ви Ми вже приїхали час. Насталося 11 часов їхати. <ріхали> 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 да. Ну побачимо. побачимо. Я думаю, нам не тільки може води не вистачить, ми навіть шейки взяли, протеїнові з собою. Ну, Мы уже кушаем, уже начинаем. Показывай что там. чтоб не похудать. Нам еще ехать, нам вот на этом поезде сейчас мы будем ехать два с половиной часа, едем на так. Да, ты только начало. А макароны уже кончаются. Да. Здесь пиздец, блядь, попали, попали, блядь, в поезд, блядь, ты говоришь, нахер, даже не немцы. Да, тут все, все чисто туркей, туркей, турки, короче, какие-то, я не знаю ты же что это за страна, но они все так пиздят, что у Леш... Рюкзак вот здесь стоял, нас ну, спрятаю его сюда, потому что... Я буду бить. Страшно, нахер, там еще один челик, блядь, так косит. Влас. Ты можешь сюда сесть на моем месте. 16 у меня. О, всё. Всё, всё, Тонулся. Так самое поезд. Мы уже выезжаем. Мы выезжаем с Франкфурта. Ты вон. Сейчас у нас поездка длительностью в два с половиной часа, это наверное самая длинная, да? Самая долгая. Два с половиной.

Может, мы, блядь, сели на специально для них поезд? Типа определенный. Сейчас кондуктор будет проверять тоже турок и скажет такой, о о о вы кто? И по штах они. Три часа пути только. Через 10 минут мы ну, уже высаживаемся с тобой. Да? Двух с половиной часового. Как тебе зовут? Это пиздец. У меня уже, блядь, и жопа и... Вот так вот как это все выглядит. Тут, блядь, не поспать, не посрать, блядь. Просто нахер. Пизят и пиздят. она заткнулся? Послушайте. Пиздец. Вообще. Ах, что было? Я я... я...

Ні, ну нам тільки ще одну поездку потерпите. Ну, в плані того, що ця поїздка, ну там ще буде теж якось два з половиною часа. А так в основному всі по півтора, по часу, поэтому. Ну у нас ще будет пересадка на 20 минут, так що треба буде жопу максимально розминати. Потому что сейчас це піздець. Еще, а блядь, не арбашки, ар а ряшки, ар а у меня нахер такие, что... Обглузданные, а обдрызданные, блядь, потому что играют, ну, не нахер. И что-то, блядь, вроде бы в Германии, а вроде бы, блядь, какие-то нахер Азии, блядь. Чуть-чуть там нахер. Один раз, блядь, за два с половиной я почула шайс, сказали. Один раз сказали шайс выехали, да, уже? Да. Мы вообще путешественники будут. Кис в... кис киселе каком-то в, кис... в киселе каком, то Мы, короче, 8 месяцев не путешественники, а сейчас решили. Да. Ну, пока молодые все-таки. Да. Такие... Ага. Чел поет тебе на пуфу. Что? поет себе? Вот. Сейчас мы в кисель куда-то выйдем Ой -ой -ой. А -а -а. Второй заход Полезла за вилкой Что ты там забыла? Вилочку Вилочку искала, да? Топтать захотела, как она Присыхнули? О, да. Что, блядь, нам? Хер с этой. Я же ей специально хочу позвонить. Второй прием пищи. Я, блядь, сейчас обожусь. И на третье оставь. Дождь пошел. Да. Что Ты вообще стрекаешь, походу, даже не было? Нет. Он Он дебики, блядь, его нет. Я хотел посмотреть, блядь. Мы так быстро собирались. Да, что типа ты успеешь, я думаю. По не он только что. Да, обратно сторону, Батешь, это моя <соединяющие> да, ты что-то мои платформы? Он стоит. Да, то он. Это наш четвертый потяг. Угу. И третий прием езжи. Uh -huh. Мы уже едем 7 часов. Ну, 6.30 где-то едем. Еще осталось ехать. Еще э одна -э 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 и два противо короче еще нам ехать 5 часов 30 минут да. Мы уже уставшие такие как конкретные прям жести мне жопу 5 каждый 5 секунд заторпаю

километров примерно, да. Где-то по 700-900 километров, это все типа бесплатно, за да. по тикету Deutsch, RMV тикет Поэтому, а так бы мне пришлось, если бы я сам один хотел съездить туда и обратно, за автобус за 14 часов, в одну сторону, мне пришлось бы заплатить 120 евро. Это туда-обратно. Вот так, бесплатно. И за 12 часов, то есть быстрее мы доедем вот так вот с пересадкой, и учились, чем сидели в... Э -э -э. Ну, как мы ходим. Да. И еще. Время. И Оля кажет, что Германия капец капуста, пуста, потому что мы едем, едем, тут леса, леса. Здесь. Сколько едем, сколько, блядь, горы, леса. И поля.

Тут треба гуляти їздити. Нам ще залишилося три потяги. Одне ну, метро і два потяги. І це около п'ять годин. Я, якщо все добре, то п'ять годин нам ще їхати. Чудово. На шестой пересадке вроде бы, да. Еще две, еще две. Ну, при этом еще четыре с половиной часа. Четыре с половиной осталось, а было двенадцать. Скоро там в Польше. В шоке? Он огромный. Пиздец. медленно. Короче, мы зашли в перед последний поезд, который нам надо. И здесь просто настолько много народу, что вообще даже ну, одиночные места были. Как мы только зашли, но уже нет. Вот, типа все, ну, вот так вот. Это будет. <setups> Здесь вот столько. Ну, просто полное все. И это самый-самый долгий поезд. Ну, типа, самое большое протяжение времени, на котором нам нужно будет ехать. То есть это два с половиной часа. На этом поезде нам надо проехать. И не сидеть даже. Да, такого за 6 пересадок еще ни разу не было. Это типа чисто самый долгий у нас получается. Мы едем на Франкфурт-Подер. Это недалеко от Польши как раз. И вот. Вот такая ситуация. Как-то вот так